და აღსანიშნავია და ქართული მედიის ყურადღების მიღმა აღმოჩნდა და გასაგებია რატომაც აღმოჩნდა ეს ყველაფერი, იმიტომ რომ ახლა ძირითადი ყურადღება მაინც ამ რუსეთ-უკრაინის ომზე არის მიმართული. Კარგად მოგეხსენებათ აი ამ ყარაბახის დაკარგვის შემდგომ სომხეთმა, რომელსაც საკმაოდ დიდი გარკვეული პრობლემები აქვს ახლა და სომხეთი, რომელსაც სხვათაშორის აქვს გარკვეული პრეტენზიები დღეს რუსეთის მიმართ, იმიტომ რომ ისინი თვლიან, რომ ყარაბახის ომი იმიტომ გადაწყდა ისე, რომ რუსეთი არ დაეხმარა მათ რეალურად, ყველას და გასაკვირად სომხეთში გაიმართა მრავალ ათასიანი მიტინგები ესეთი ლოზუნგით: «Прощай, не митая Россия». Და ასევე „Смерть Россия“ და რაღაცა რუსეთის შეურაცხყოფელი განცხადებები ისმოდა და ადამიანები ღამე გამოვიდნენ ჩირაღდნებით ხელში და ეს იყო მრავალათასიანი აქცია, რამაც ბევრი რამ ცოტა სხვაგვარად დააყენა აქ და შეაშფოთა, იმიტომ რომ სომხეთი როგორც ჩანს გადის რუსული გავლენის ზონიდან, ესე თვლიან ბევრი, და ამის ნიშნები უკვე შეინიშნება აი ამ აქციიდან გამომდინარე. Ruslan! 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 Ruslan!
Россия вон из Армении! Подпишитесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Спасибо. Схватывающий сам акция стан мимартеби, тауси ганцхадеба гаак, это кремлис пропагандистма, Раша Тудайс Хемзванельма, Маргарита Симоньянма, Ромельмац Ткуаром, Трес, Сомхет супрочивдеба Русети, да, Уэламунда и Пикросима, Зеоро, Русет чирдеба сев Кавказия. Да, ман, ცოტა არიყოს ჭუისკენ და სიბზნისკენ მოუწოდა სომხეთს რუსეთთან მიმართებაში. Надеюсь, что они не последуют примеру украинцев, выкорчевывающих памятники Екатерине II, основавшей Одессу, и будут помнить о том, чем стала Армения в составе России, и чем бы она была, а вернее не была бы давным-давно, если бы этого не произошло. И физически, и культурно напомнить слова великого армянского поэта и писателя Аванеса Туманяна. Я не знаю, насколько Кавказ нужен России, но Россия Кавказу нужна очень. Сомхетчи гарвитаребули, а есть процессы, ромелиц витардеба, родесац, магалитат Пашиньяни, родесац Мовида, санам Карабахи, да и каргебода, сомхебистуис. Квахсос, рого, рекуркуребода, из Дасавлец, рочадио, да и к Европе, Америки, Шертебул, Штатебши, Мартавда, Шехуэдребс. Да, цилобдаром, гарко уцилат, Дасавлетис гули моего. А мы азе их от Зангахизиане были, машин, русетис, хелисуплеба, Схватывающий Беори Саубропс, эксперты бюро, гаптхилес, мас, ромес, шецуала, эс политика, маграм, ман, уратариго, эс холапери. Маграм, эс, родесац, эс, мохта, Беорма, мишевдгом, гаанализа, и ситуация, рецари, шекнули, чуэс, мезоблада, ми видя, им даст, кромдеру, эс, эс, эртихелес, мос, ми да, эдбашат, армонгтара. Трес, сомхечи, сакмао, дидиц, аромадген, лобакавс, Америкас. Мы родесац мы унебуде, на их Арабахис омамде, ром сомхечи, ари антирусули, ганцкобиле бебио. Мы симартологи тра армеджера, эскола периметру, рогор шейлеба, Арабахи ту аук, дрес сомхец метки, рогор шейлеба, ро цавиднен русебис динамде, кимиторо мере им цутасуе мохтеба дакаргуа ам территорис. Маграм, шемгом, родесац гаанализ да ყველაფერი და დაიწონა ეს სიტუაცია, მივედით იმ დასკვნამდე, რომ ეს არის ლოგიკური შედეგი, რაც მოყვა ამ ყველაფერს იმ მუშაობას, რაც განახორციელეს ამერიკელებმა. Დღეს ამერიკის შეერთებულ შტატებს მსოფლიოში ყველაზე დიდი საელჩო აქვს სწორედ სომხეთში. 2 მილიონია სომხეთში, ამხელა ვებერთელა იმპერიას ყველაზე დიდი საელჩო აქვს სომხეთში დიპლომატების კუთხით. Ანუ ყველაზე დიდი საელჩო ტერიტორიულად, ანუ ინფრასტრუქტურულად აქვს ერაყში, მაგრამ დიპლომატების კუთხით ყავს სომხეთში, იმიტომ რომ ესე იგი 2500 დიპლომატი ყავს სომხეთში ამერიკის შეერთებულ შტატებში. 2 მილიონია ქვეყანაში, რომ 2500 დიპლომატი გეყოლება. 800 სამხედრო არის ამ საელჩოში. 9 ჰექტარზეა განთავსებული ამერიკის საელჩო სომხეთში და იქ თავისი გარკვეულწილად წყლის მომარაგება, რა ვიცი მე, ცალკე რაღაცა სუბიექტად პატარა ვატიკანად არის, პატარა ვატიკანს უწოდებენ ამერიკის საელჩო სომხეთში და ეს ყველაფერი რატო გაკეთდა? ამერიკის საელჩო, სადაც ამერიკის საელჩო საზომით იზომება ამერიკის პოლიტიკა ამა თუ იმ ქვეყანაში. თუ ამერიკას აქვს დიდი საელჩო, იტყვიან, რომ ამერიკას იქ აქვს დიდი ინტერესი. თუ პატარა საელჩო აქვს, იქ ნუ რაღაცა სიმბოლურად არის, იმიტომ რომ უნდა განახორციელოს თავი დიპლომატიური მისია. Და სომხეთში სწორედ იმიტომ არის ამხელა წარმომადგენლობა შექმნილი, რომ დღეს სომხეთი გავიდეს რუსული ორბიტიდან, რუსული არეალიდან. ამიტომ არ უნდა იყოს გასაკვირი ის ჩირაღდნებით მსვლელობა სომხეთში ლოზუნგით „პრაშაინი მიტაი რუსია“. იმიტომ რომ ამ ყველაფრის უკან, როგორც ჩვენთან, ასევე სომხეთში დგას ამერიკის შეერთებული შტატები და ეს ნიღაბი, რომელიც ვიღაცებს აქვს, ეს ნიღაბი უკვე კარგახანია
чамокснилия. Можно было бы предположить, что у Соединенных Штатов наиболее крупными должны быть посольства в Лондоне, Париже, Берлине, Пекине, Москве и столицах некоторых других государств, занимающих важное место во внешней политике США. В 20 веке так примерно и было, но потом картина стала заметно меняться. Самым крупным в мире американским посольством сегодня является посольство в Ираке. Посольский комплекс там напоминает крепость, которая может существовать в автономном режиме. Посольство-крепость в Багдаде хорошо защищено от возможных обстрелов не только пулеметами, но также артиллерией и ракетами. Стены всех объектов имеют более чем двойной, по сравнению с обычными строительными нормами, запас прочности. По сообщениям американских СМИ, до 2012 года в американском посольстве в Багдаде работали 2000 дипломатов. Но потом их количество уменьшилось. А на втором месте среди американских дипломатических представительств за рубежом – посольство в Армении. Реально в Армении проживает примерно около 2 миллионов человек, а в стране находятся 2500 американских дипломатов, по одному на каждые 800 граждан страны пребывания. Для сравнения, в России число дипломатов из США до последней высылки было 455 человек. Может быть, по общему количеству сотрудников посольства США в Армении действительно уступает посольству в Ираке, но по численности сотрудников с дипломатическим паспортом оно вполне может претендовать на первое место в мире. Посольство США в Армении, возведенное рядом с Ереванским озером, раскинулось на площади в 9 гектаров. Они приобрели этот участок у правительства Армении всего за 5 миллионов долларов. Торжественное открытие нового посольства состоялось 6 мая 2005 года. На 9 гектарах размещены 5 зданий общей площадью 14 тысяч квадратных метров. Стены здания имеют толщину 50 сантиметров и возведены из монолитного бетона с металлической сеткой. У посольства будет автономное энергоснабжение и свое водохранилище, отметили с гордостью американские дипломаты на церемонии открытия. Один из корпусов предназначен для морских пехотинцев. В момент открытия посольства их было всего 6 человек. Однако, по сообщениям армянских СМИ, в 2013 году их число было доведено до 800. Как написал тогда один из армянских журналистов, в центре Еревана появилась полноценная военно-морская база США. По сути, у американцев не посольство, а целый городок на окраине Еревана. Зачем Вашингтону такой гигантский комплекс посольских зданий в небольшой стране, которая не имеет ни выхода к морю, ни больших месторождений полезных ископаемых, ни крупных инвестиционных проектов? Единственным таким проектом стала продажа американцам Варатанской ГЭС. Ответ дает американский эксперт Даниэль Гейнер, сотрудник Центра национальной политики имени Трумана. Вот фрагмент из его статьи под названием «Отношения США с Арменией. Противостояние со своими противниками на Ближнем Востоке. Америка имеет секретное оружие». Самое лучшее объяснение – это расположение. Армения, не имеющая выхода к морю, расположена, возможно, в самом бурном регионе в мире. Армения граничит с Турцией, Азербайджаном, Грузией, Ираном. Как бывшая советская страна, Армения полагается на Россию в сфере торговли и военной поддержки. У США есть свои ставки на все упомянутые 5 стран. А Армения находится в поле зрения как потенциально мощный рычаг для продвижения американских целей. К секретному оружию, упомянутому в заголовке статьи Даниэля Гейнера, можно отнести и тот объект, который называется «Новое посольство США в Армении». Уже к моменту открытия нового американского посольского комплекса в Ереване, мало у кого были сомнения на тот счет, что это не столько дипломатическое представительство, сколько военно-разведывательный центр. Армяне говорят, что в расширении американцами агентурной сети в республике им помогает ряд местных неправительственных организаций. Общее количество этих неправительственных организаций в маленькой республике зашкаливает. По данным Национальной статистической службы Армении, их более 200. Ежегодно на их деятельность США выделяют до 250 миллионов долларов. Американские разведчики, кроме прикрытия дипломатов, маскируются и используют в своих целях. Агентство международного развития USAID, Национальный демократический институт, Фонд Евразия, Институт открытое общество, структура фонда Сороса, Американский университет Армении и Всемирный банк. Они используют даже так называемые американские уголки в Ереване, Ванадзоре, Гюмри, Капане. Кроме того, из нового посольского комплекса в Ереване ведется радиоразведка, нацеленная на приграничные и близлежащие государства. Турцию, Иран, Грузию, Азербайджан, Россию. Вот что пишет о новом американском посольстве в Армении один из экспертов.
По сути, у США в Армении не посольство в его классическом определении, а разведывательный центр. Комплекс специфических объектов. С них ведутся поставленные на широкую ногу сбор, обработка и передача в центр разведданных и другой, представляющий для американцев интерес информации. Особых секретов для США в Армении нет, а значит их разведцентр под дипломатическим прикрытием заточен на весь регион. Такой обстановке надо ли удивляться произошедшей весной 2018 года бархатной революции в Армении? В Армении давно заговорили о присутствии в республике агентов США. Одна из местных неправительственных организаций даже взялась до конца августа поименно назвать подопечных американцев на армянском политическом поле. Имена эти в целом известны. Особого секрета в том, из каких фондов получают часть финансирования. Например, такие партии, как «Парламентское наследие» или «Внепарламентское свободные демократы» нет. Говорят, высшие армянские чиновники каждый год с нетерпением ждут наступления 4 июля, перед которым американская дипмиссия рассылает приглашение на прием в честь Дня независимости США. Получить знак внимания из посольства США в армянских политических кругах считается престижным. Российский военный эксперт Игорь Короченко тоже возмутился запредельным количеством американских дипломатов в посольстве США в Ереване. О том, что в посольстве США в Ереване трудится несколько тысяч американских дипломатов, Короченко с негодованием сообщил на своей странице в Твиттер. Короченко задается вопросом, что такое количество американских дипломатов делает в столице Армении. Военный эксперт отмечает, что может понять наличие 100, максимум 300 дипломатов, но несколько тысяч – это явный перебор. Несколько тысяч, это же полный альбац, товарищи, пишет Игорь Короченко в Твиттер. Интересно, эта численность дипломатов симметрична или нет? В противном случае это напоминает Украину. В этой стране колоний дипломатов тоже более чем достаточно. И если это так, то Армения стоит на пути к ухудшению отношений с Россией по всем фронтам. Добавляет пользователь «Суровый патриот» в комментах. Несколько тысяч американских дипломатов легко могут захватить телецентр, связь, аэропорт. Это мягкое вторжение в суверенную страну, отмечает Тамара Стороженко.